Всем добрый вечер. С вами Василиса Таро. Рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня для вас я буду делать такой расклад на картах Таро. И называться он будет «Что гремит, что стучит и что же у вас на пороге стоит». Расклад я буду делать на картах Таро Экспонат. Вот такая необычно красивая колода. Все взяли. Итак, что же гремит, что стучит, что на пороге стоит? Сейчас подумайте о себе, о своей жизни. И мы начнем. Не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал, чтобы получить больше информации. Двоечка мечей у нас выскакивает из колоды. Не могу не обратить внимания на эту карту. Покажу вам ее поближе. А здесь у вас какая-то в жизни борьба, какой-то выбор, потому что двойка — это всегда дуальность, это всегда, когда, так скажем, есть черное и белое, есть добро и зло, есть победитель и побежденный. Вот сейчас у вас какое-то в жизни противостояние, борьба за что-то, борьба за власть, борьба за лидерство. Какой-то впереди выбор, какое-то решение вам предстоит принимать. Что гремит, что стучит, что на пороге вашего дома стоит. Ну вот опять десятка, да, десятка жезлов. Еще туз чаш. Здесь, скорее всего, война в любви или война из-за любви. Двойка чаш у нас вылезла перевернутая, значит, так ее оставим. Здесь у вас какая-то война, я бы так сказала, идет в отношениях. Да, война в любви. Вы хотите любви, но вы ее не получаете. Двойка чаш у нас закрыта. Вы хотите гармоничных отношений, стабильных, чтобы была любовь, чтобы было спокойствие, чтобы было изобилие, да, чтобы вас любили, признавали, уважали. Но этого нету. Как будто бы этого нету в ваших отношениях, в вашей жизни. Но вы этого очень сильно хотите. И вы боретесь отчаянно за эту любовь. Что на пороге стоит? Борьба за любовь. Борьба за любовь. Шестерка кубков. Одни кубки. Кубки здесь прям любовная идет тема. Любовная тема. Рыцарь щитов. Прошу прощения. Либо же у вас сейчас, да, идут или будут, да, что у нас гремит, что на пороге стоит, будут воспоминания, будет ностальгия о каком-то рыцаре. Вы можете вспоминать про какого-то человека из прошлого, скорее всего, человек. Ностальгия по человеку из прошлого. Может быть, встретите какого-то человека из прошлого, увидитесь, повстречаетесь, свидание, может быть, какое-то. Человек из прошлого здесь. А чему учат? Чему учат сейчас все то, что происходит в вашей жизни? Чему вы должны научиться? Восьмерка, семерка жезлов. Пятерка мечей.
Вы знаете, если у вас есть какие-то отношения, это, скорее всего, кармический у вас партнер, и высшие силы вас пытаются научить, направить через этого человека, чтобы вы стали, чтобы вы научились быть победителем, да, чтобы вы научились побеждать кого-то или что-то, даже может быть здесь борьба с самим собой, победить, что-то победить, из какой-то ситуации выйти победителем. Вас хотят этому научить, подталкивают к этому, да, подтолкнуть, направить, чтобы вы были, научились быть победителем. Победителем быть в борьбе. Победителем, да, чтобы вас никто, как это сказать, не обидел, чтобы вас никто не унизил, чтобы вас никто не обманул. Быть всегда победителем, быть всегда на коне. 2 карты. Что еще впереди? 21 аркан у нас карта мира и паж щитов. Пажи – это всегда у нас обучение, это всегда что-то новое. Научиться строить мир, да, научиться жить в ладу с самим собой, понимать себя, свои желания, свои цели, научиться понимать то, чтобы вы научиться понимать то, каким бы вы хотели видеть свой собственный мир. Без вот этих людей, да, без тех людей, которые вас могут обидеть, которые вас могут как-то задеть, обмануть, предать, строить свой новый собственный мир без таких людей. Вот что у вас на пороге. Вот чему вы в ближайшее время должны научиться. Вот к чему вы должны прийти. И вы к этому идете. Потому что когда мы чего-то хотим, да, а вы тут хотите светлой, чистой, искренней любви, которой нету, и когда мы чего-то очень сильно хотим, мы стремимся к этому, мы ставим себе цели, и мы к этому идем, мы транслируем это, да, и получается воплощаем потом это в жизнь, в реальность. Поэтому можно сказать, вы уже строите свой собственный мир. Вы хотите отказаться от этих людей, потому что вы с ними боретесь. Но бороться не надо. Нужно просто нарисовать себе, пусть пока в голове, да, пусть иллюзорно, вот этот мир, в котором вы хотите жить, собственный мир. И эта иллюзия, которая у вас в голове, эти представления, они со временем станут реальностью, потому что вы будете их транслировать миру, транслировать Вселенной, а она уже вам поможет и преподнесет то, чего вы хотите на самом деле. Не нужно бороться, не нужно, нужно перестать воевать, нужно перестать делать так, перестать делать то, от чего у вас тяжесть, а у вас на душе тяжесть.